Друг, не знаю, как дальше жить. От меня ушла любимая женщина. Да, это действительно большая трагедия. На Земле была всего одна женщина, и та от тебя ушла. Но зато скоро настанет прозрение. Почему это одна? На Земле еще 4 миллиарда женщин. Вот видишь, прозрение уже настало. Теперь осталось выбрать из оставшихся женщин подходящую. Доктор больному по телефону. У меня для вас две новости. Хреновая и архихреновая. Ну давайте хреновую. Анализы показали, что вам осталось жить от силы 3 дня. Йо, а какая ж архихреновая новость. Вот уже 2 дня я пытаюсь до вас дозвониться. Прежде чем затеять ссору с женщиной, подумайте дважды. Ведь вам минут через 10-15 надоест ругаться, а ей нет. Умные люди говорят, что плоскостопием надо заниматься с детства, а мудрые советуют до 27 лет ничего не предпринимать. Муж с женой поругались. Жена сидит и мечтает. Вот стану птичкой, улечу от тебя. Вот стану рыбкой, уплыву от тебя. Вот станешь раком, позовешь. Царство-государство одолевает Змей Горыныч. Царь издает приказ. Кто тварь победит, тому, как обычно, дочку в жены и все в придачу. Вызвался Иван. Подошел к огромной пещере, слышит храп и думает. Один остался. Небось и в мировой красной книге прописан. Жалко ему стало Горыныча. Подкрался, выбил ему часть зубов и, собрав их, к царю. Первая брачная ночь. Вдруг стук в дверь. Иван. Кто и зачем там пришел? Фифьяс ты узнаешь, кто пришел. И зачем пришел. Купила лекарство. Читаю побочные эффекты. Сонливость, боль в глазах, шум в ушах, нервозность, бессонница, судороги, сухость во рту, рвота, гастрит, запор, мигрень. Сижу и думаю, может, фиг с ним, с этим насморком. Врач знакомится с результатами анализов. Пациент. Ну что там, доктор? Можете взять кредит. Доктор, так отдавать нечем. А вам и не придется. Олигарх диктует свое завещание нотариусу. Моей 3-й жене я оставляю виллу на Бермудах. Моему домашнему врачу $100 000. Племяннице свой 600-й Мерседес. А сыну, считающему, что главное богатство – это честный труд и здоровье, я завещаю садовую лопату, свою спортивную шапочку и кеды. Подруги беседуют. Не жалеешь, что замуж вышла? Да что ж я, не человек, что ли? Жалко его, конечно. В суде разбирается дело о корове, которую задавил поезд. Судья спрашивает у машиниста. Вы знаете, как корова попала на рельсы? Нет, не знаю. Тут что-то не так, подозрительно говорит судья. Машинист выходит из себя и говорит раздраженно. Ну, конечно, тут что-то не так. Как корова могла попасть на рельсы? Это паровоз гонялся за ней по полям и лесам, пока не догнал и не прикончил. Вася, откуда фингал? С женой вчера поругался. Из-за чего? После постели попросила перечислить поименно всех моих партнерш за всю жизнь. Ну? Что ну? Теперь-то я понимаю, что мне надо было остановиться, когда я назвал ее имя. Мужик выбирает в оружейном магазине пистолет. «Пожалуй, все-таки этот возьму». «Отличный выбор», – одобрительно кивает продавец. «Сколько желаете приобрести патронов?» «Ну, не знаю. Дайте, пожалуй, обоймы 2». «Да вы, батенька, неисправимый оптимист. Всего 2 обоймы. Уж поверьте мне, придурков в мире гораздо больше». «А сколько стоит эта машина?» «6 миллионов рублей». «Ох ты! А если в рассрочку на 2 года, это сколько в месяц будет?» «250 000. Много. А если на 3 года? А вы кем работаете? Может, вам лучше подешевле машину посмотреть?» «Крановщик я. Подешевле-то лучше, конечно. Но вот плиту уронил. Именно на такую». «Почему за украденный мешок картошки в СИЗО?»
а за взятку в 2 миллиона долларов под домашний арест. Потому что доллары – это ничем не обеспеченная бумага, а мешок – материальная ценность. Утро в деревне. За столом тракторист Ваня с женой. Завтракают. «Милая, ты меня любишь?» «Да, милый». «А измену простишь?» «Конечно, дорогой. Мертвым все прощают». Сегодня лег спать пораньше, в 22:00. Уже 3:10, а я все еще не могу нарадоваться тому, что лег так рано спать. Ходил с девочкой в один садик в одну группу, в школе в один класс, в колледже в одной группе были. В Одноклассниках смотрю, ей 27 лет, а мне 38. Водитель возмущенно говорит гаишнику: «Товарищ сержант, а разве здесь нет левого поворота?» «Есть, но он платный». «Немедленно прекрати выталкивать пьяных клиентов на улицу», говорит буфетчик официанту. «А что же с ними делать? Ты что, забыл, что работаешь уже не в баре, а в вагоне-ресторане?» Новый русский приезжает на Мерси в автосервис и просит посмотреть, что у него не так с машиной. После быстрого осмотра ему говорят: «У вас короткое замыкание». Новый русский достает денег. «Какие проблемы, братан? Давай удлинять». «Хочешь, пошлый анекдот расскажу?» «Давай». «Тогда раздевайся. Там показывать надо». Генерал неожиданно получил приличную денежную премию. Ведет жену в ювелирный магазин, чтобы купить ей колье. Неожиданно продавец выскакивает из-за прилавка. «Здравия желаю, товарищ генерал». «Генерал, откуда вы меня знаете?» Продавец: «Капитан запаса Кузнецов. Вы же меня уволили из армии год назад. Я так вам благодарен. Я теперь старший менеджер здесь. Позвольте от лица фирмы в знак моей благодарности вручить это колье вашей жене в подарок». Озадаченный генерал с супругой идут в магазин меха. Премия-то осталась? История повторяется и здесь, ибо коммерческий директор в магазине, уволенный генералом в свое время по статье, тоже офицер. Генерал с халявным манто и колье идет с женой в церковь поставить свечку за удачу. Вдоль дорожки шеренга нищих. Вдруг звучит команда: «Товарищи офицеры!» Нищие застывают по стойке смирно. Генерал: «Я и вас увольнял?» Нищие: «Никак нет, товарищ генерал, мы еще служим». В детстве я читал русскую народную сказку. Там у всех персонажей было имя-отчество. Кот – Котофей Иванович, лиса – Лизавета Ивановна, волк – Вальдемар Иванович, медведь – Михаил Иванович. Вот читал и думал, а Иван-то не промах. «Ты кто?» «Я добрая фея». «А топор зачем?» «Настроение плохое». «Сова, а к чему левая лапка чешется?» «К деньгам». «А правая?» «Здороваться». «А носик?» «Слушай, еж, ну ты помылся уже?» Сказка про Золушку говорит о том, что любой девушке главное продержаться красивой до полуночи. Ну, а там как повезет. «Царь-батюшка, дракон проголодался. А что он ест? Дев невинных. Да, видать, подохнет он у нас».